Я буду говорить за Киев и первое всего, то я говорю как иностранец, что мне не нравятся общественные туалеты. Я думаю, что государство и правительство должно как-то профинансировать этот сектор и действительно сделать туалеты более доступными, бесплатными и удобными, чтобы люди, которые сюда приезжали, реально не пугались. Ми кияни. Перш за все хотілося взяти за те, щоб, наприклад, Русанівський канал був почищений і був приємно до нього приходити і відпочивати там. Крім того, хотілося б наші дерева, які також і в центрі міста Нахрещати, де ми зараз знаходимося, також поливали для того, щоб вони не засихали і були, і були зелені, приємні навіть влітку. Я дуже люблю своє місто Львів, воно найкраще у світі. Завітайте до Львова, ви не пошкодуєте. Воно прекрасне, в ньому прекрасне все. Вулиці, дороги і особливо люди. Ми жителі Києва. У нас велике бажання, щоб на таке велике свято концерти пішли на українській морі, щоб було більше українських вишиванок, щоб було людей більше українських. И не як за а просто чтобы люди шли с великою радостью на такие великие святках. Нам очень не хватает мусорников. Вот. Как вы можете убедиться, мусор валяется просто под ногами. И для столицы. Я считаю это абсолютно неправильным. И также хочется обратить внимание наших властей на нехватку спортивных площад... площадок, потому что молодежь, некуда выйти молодежи, кроме как попить пивка на скамеечке. Да, плюс детских площадок, потому что часто замечаю, что детям негде играть, они не играют в грязи, плюс плохое состояние дорог, это тоже хотелось бы улучшиться наверняка. И мне кажется, что слишком много у нас Ми всі з Вінницької області, з міста Могилева подільського місто в моєму пілі. Тут ми живемо і росте, тут у полоні вітрів юніст і мрія нуждем. Ми хотіли б щоб в нашому місті перш за все був гарний парк. Дивилися більше дитячих майданчиків, дітки буде бажатися. Більше каштанів і басейн. та розважальних центрів. Спасибо. Мы из города Донецк, живем в Киеве и видим одну единственную проблему, которая есть в любом городе. Мест рабочих нет, а если они нет, то они просто тупо не оплачиваются. А работодатели просто, просто не хотят растить своих сотрудников. Ну и еще одна проблема. Киев э, вообще требует много э, разных специалистов, но совсем не обеспечивает жильем. Вот это большая проблема. Было бы неплохо, если люди не пользуются. Э, интеллектуальным багажом, то чтобы они обеспечивали, конечно, уже хотя бы материальные какие-то там компенсации делать. Недавно ездила Макаров. В Макарове всего ходит три э, автобуса за день, поэтому ездила <толква> Нужно пустить больше. Вот. Ну а значит, Днепра, считаю, что Днепра грязная, и нужно э, ну, чище как-то его сделать. Там растут и лилии, и каштаны, такие острые. Поэтому все. Я Киевская область, Парижевский район. Дороги надо поделать. Красиво. Все. Здравствуйте, я из Николаева. В принципе, меня все устраивает в нашем городе, устраивает его экономическое положение. И возможности для развития. Единственные минусы, конечно, я живу в центральном районе, на улице Комсомольской. И у нас большие-большие проблемы с водой. Каждый день ее отключают в 11, может быть, в полдвенадцатого. И горячая вода у нас всего два раза в год. На Новый год и на выборы. Это очень большой минус. Добрий день, діма із девців, і мене турбує питання наркозалежних в Україні. Я пропоную, щоб міліція зосередила більше уваги на це питання. Я, я, ну, да ще, я, не не області. я вважаю, що необхідно створити певні інфраструктури, тобто, перше, покращити інфраструктуру, по-друге, створити якусь мережу хоча е, б театру юнацького і взагалі зробити е, більше е, таких організацій, які могли б сприяти дитячому дозвіллю. Тобто необхідно щоб е, е, ну, якби молоде покоління росло е, обізнаним і розвивалося все більше. Дякую. Здравствуйте, мы с ним про Петровска. Нас беспокоит проблема мусора. Вы бы хотели, чтобы очистили витрины, работали лучше? Привет, я из Харькова, и мне абсолютно не нравятся наши дороги. <говорит> я вважаю, что если нужно что-то изменять, то нужно в первую очередь начинать с самого себя.